мы сидели на заправке, кушали хот-доги, Все четко. холодную водичку. Смотрите, вот этот же ролик, вот он, собственно, вот так проходит. И теперь смотрим вот тут. Вот, ближе будешь ехать, быстрее доедем. А? Ближе будешь ехать, быстрее доедем. Я понимаю. Да. Причем заметьте, вот тут еще рядом есть ролик. Это с китайского, короче, Уланзи. И у него такого драфта нету. То есть вот просто и драфт, причем это вот конец файла, то есть это даже не разрыв. И это где-то вот середина. Это есть Миловская область? Слышите, да? Вот тут. Налево, да. Да, я Вот тут еще окей. вот